Двигатель М272 Мерседес. Нашел проблему. Вот такие задиры. Тут прям дырки. Вот он поршень. Пробег у него где-то 100 с лишним тысяч после гильзовки. Вот этот цилиндр еще работал. Немножко более-менее. А этот уже все. Вот этот и этот с задирами. Цилиндры. В этом котле задиров нету. Более-менее живой. Вот еще один котел. Тоже с такими же задирами. Механизм ГРМ целый. Все нормально. Баланс вал живой, хороший. Даже сохранилась резиновая втулка. Вот это вот. С чего она там, не знаю. Немножечко выработка на башмаках. Ну, не сильная. Это, в принципе, не влияет ни на что. Вот такая ситуация. После гильзовки вот так задрало. Не знаю почему. Может, форсунка не работала. Вот это вот. Которая подает масло сюда. А может, что-то попало. А может, масло говно. Потому что масло было дерьмовое. Сейчас покажу, какое масло заливал человек. Чтобы больше не заливали такое масло. Вот. Это самое дешевое барахло, походу, наверное, я так понимаю. Ну вот, не заливайте. Хана мотору.